Голубой смайлик, где же ты? Вот он я, посмотри. Это я, посмотри. Это я, картина. Вот он я, картина. Голубой слайм. Желтый слайм, где же ты? А вот он я, так. Вот он я, как дела. Это я, как дела. Желтый слайм. Розовый слайм, где же ты? А вот он я, посмотри. Это я, посмотри. Розовый. Такой розовый слайм. Это я, как дела. Вот он я, как дела. Розовый слайм. Оранжевый слайм. Получите слайм, точно все в один слайм. Вот он я, посмотри. Вот такой зеленый слайм. Прыгает по всем. Хочется всем дружить. Зеленый слайм. Уже подружился с сиреной. Друзья, сейчас мы возьмем все эти слаймы и смешаем их. Желтый, розовый, голубой, сиреневый, зеленый, красный, все в кучку. Смешиваем. Вау, какой большой, огромный слайм, еще с блестками получился. Такой залипучий, залипуха. Вот такой радужный слайм у нас получился, друзья, смотрите. Он просто огромный, тяжелый.
Радужный, красивый. Просто куча классных цветов. Друзья, хотите получить этот слайм? Напишите комментарий, но мы отправим его по почте. Вот это большой слаймище. Подарим тому, кто напишет комментарий. Инюшке привет. Вот такой залипучий слайм. Он еще и с блестками.